За два тисні стартує найгучніший проект цієї осені. Зірка плюс зірка приготування йдуть повним ходом. Сніданку з один плюс один стало цікаво, що ж відбувається за колісами. Ходімо на знімальному майданчику. Гаряче готуються до зйомок першої програми. Від емоцій ведучий Юрій Горбунов не витримує. Говорить, те, хто і як має стояти. І поки йде пара, а ми сюди піднялися і десь краєшком камери та... показати наші спини. Давай пока спробуємо. Давай, давай спробуємо. Кумир мільйонів Віктор Логінов, Геннадія Букіна на майданчику грати не збирається. Вирішив брати інтелектом. А що ми учимо. А, ми нічого не учимо, ми просто читаємо букви. Я люблю читать буквы, я периодически читаю буквы. Английские? Разные буквы. Иногда, как, ну, какие попадутся. Вот если есть визитка, я люблю читать визитки, я люблю читать пачки. Знаете, иногда я захожу в туалет... А не смущает, там... что тут написано «Курение убивает»? Это я и читаю. Нет, я только почитать взял. Я, а -а -а. да, я же, да, я, я читаю все. Иногда читаю рулон туалетной бумаги. Занимайтесь сейчас вокалом только что отзанимались вокалами, если это можно сказать, назвать так, в основном... Мимо мама му? Мимо". мимо мам, мимо, как правило, мимо, в основном мимо. Как поет Аня Седокова, тебе нравится? Я не хочу говорить про Аню Седокову, потому что... Она конкурент. Она не конкурент. Она, она, я рядом с ней теряюсь. Вообще, да, речи теряю. Мне тоже очень приятно. Годують наших зірочок непогано. І ось я бачу Ірину в Білик. Зараз спитаємо, чи подобається їй ця їжа. Добрий день, Ірина Білик. Привіт. Ну що, подобається, що їсти? Ой, дуже смачно, тому що ну як, це трава. Я думаю, для того, щоб лізти в костюми, ем, треба їсти тільки це. Добре, дякую. Так. Чілуватись не будемо. Чому? Можна? Так. Цілуємося. Когда выиграю, тогда. Найпишнейшие груды России теперь в Украине. Анна Семенович прямо зли такая. Когда мне предложили поучаствовать в таком шоу на Украине, а потом у меня папа из Ровно, и, в общем-то, у меня очень много друзей на Украине. Я подумала, почему бы действительно не попробовать себя, где я тогда много мечтала в этом шоу. На один плюс один. На один плюс один. Я не забуду текст и спою. Извините меня, дорогие украинцы. Украинцы. <laughs> Опа, Америка, Европа. Сергей Зверев властной персоны. Сейчас мы до него приедем. Обычно на конкурсах такого рода, или на проектах такого рода, скорее всего, так назовем, ну, две пары там, ну, три сильные, остальные, плюшевый десант, шубы из чебурашкиных жопок, вообще ни о чем. А этот э, проект, он чем хорош, тем, что здесь очень сильные э, пары. Зирка, Маргоши справится до что она не только хорошо играет на майданчику, а еще и спевает. Здравствуйте, Мария. Здравствуйте. А что это вы курите? Палочку. Это вы так успокаиваетесь? Нет, это я так стараюсь бросить курить. Ну, пора уже. Теперь я пою, еще и пою, и крестиком на машинке могу. Только что услышал, Алексей Панин вас позвал на второй этаж. Что там намечается? А, вот это вот секрет. Будете а репетировать песню? Конечно, конечно. А что, что же еще мы можем делать? Ладно, спасибо. Не целуемся, не целуемся. Можем поцеловаться. На удачу. Конечно. І так, дважди, так? Да? Ну, давай тжде. <рес> Ось такі наші здобутки на сьогодні. Попереду найцікавіше. І дивіться перший ефір вже в понеділок, 20 вересня. До зустрічі!